Сегодня буду готовить сэндвич с беконом на ланч. Закидываем хлеб, а тем временем пожарим бекон. Кому нельзя кушать свинину, можно приготовить и без бекона. Просушиваем бекон в бумажных полотенцах. И в этой же сковороде я буду жарить яичко. У меня есть вот такая прекрасная квадратная форма. Яичко готово, и к этому времени тостер сказал, что хлеб тоже готов. Ловим его палочками и наносим соус гуакамоле. Сюда же добавляем немного томатов черри, халапеньо и сыр. Поджигаем при помощи газовой горелки и добавляем бекон. Еще немного сыра, газовая горелка, жареный лук и яичко. Накрываем все это хлебом и смотрим разрез. А вам я желаю приятного аппетита и хорошего дня. Аригато.